Привет, Самел. Сегодня мы будем ходить на рыбалку. Сейчас я вам покажу. У меня такой крутой дом. Сейчас. Оба. Так. Я его очень долго строил. Я его не час, не 2 часа. Я его строил 6 часов. Это так было сложно. Мне пришлось в ад ходить. Мне пришлось добыть 4 алмаза. А вот и как раз таки речка. А вот и там творческие рыбы. Зайдем-ка мы внутрь. И тут я приболел, простите, для охоты. Сейчас вам покажу что-то. Вот. Вот и поэтому я 6 часов. Так, 6 часов я строил для рыбалки. Вот. Это для рыбалки поставим. Берем наши алмазные штуки. Знаете, почему я алмазные штуки добыл? Потому что, чтобы... Если я выберу, вот, например, зачем мне, кстати, забыл, зачем мне назаритовые вещи, если я буду на назаритовом на охоте быть, а то я буду слишком долго добывать. Вот, давайте переоденемся пока. Так. Опана. Вот. Переоделся. Берем нашу. Рядом, конечно, речка. Не успел. Давайте. Так. Это что? Рыба-фуга, блин. Вообще не нужна мне рыба-фуга, блин. Зачем я это говорю? Ах, тихо, ждем. Не клюет пока. А, клюет. Это что? Пузырек воды. Давайте наполним. Так, ждем. Опа, ждем. Что там выпало? О, сырая треска. Нормально. Все заклюет. Так, тихонько сидим. О, сырая треска. Ой, все, сырую треску достал. Дальше. Ой, блин. Опа. Только здесь. Тут маленькая такая речка. И сегодня вообще жара. Я когда проснулся в 7 часов. Сейчас не 7 часов, подождите. 9, то есть 7 утра. И там была вообще жара. У меня жара была, такая жара. Оп, так, клюет. Вот эти вот плывут. Опять сырая треска. Очень много сырой трески. Ждем, когда выпадет другая рыбка. Дальше. Блин, там утопленник. Давайте побьемся. Иди давай. Да.
Бей. Бей. Как тебе надо? Просто помада. Ай, ай, ай. Я помог этим вот аксолотам. Они даже рыбу убивают, аксолоты. Эва! Ничего не выпало. Так. Попьем-ка воды, очень жарко. Вообще жарко. Думаю, мы на этом, в принципе, заканчиваем. Пожалуйста, поставьте лайки, подпишитесь. И прокомментируйте. Знаете, почему я такой маленький ролик сделал? Из-за того, что мне сейчас будут делать уколы. Да, это будет больно. Это вообще больно. Ну и все, мы на этом заканчиваем. Всем пока-пока. Не забудьте колокольчик нажимать. Всем пока-пока.